Так, всем привет. В общем, при езде на неровностях появился какой-то стук. Подвеску проверили, по подвеске все хорошо, то есть никаких люфтов, ничего не болтается, нигде не бренчит. Ну, обнаружили вот проблему, то есть бренчание суппорта. Слышно, да? Ну, проверить его можно как? Постучать по колесу, ну и зажать тормоз. Зажми тормоз. Если зажмешь тормоз, то стук пропадает. В общем, сейчас покажу, как его можно отремонтировать. Так, еще хочу объяснить, почему именно появляется этот звук. То есть, из чего состоит тормозная система. Сам тормозной диск, суппорт с двумя поршнями, ну, с двумя цилиндрами, которые давят непосредственно на колодки. Ну, поэтому, естественно, не останавливается машина. Сам этот суппорт крепится к скобе ступицы через направляющие, через болты с направляющими. То есть эти направляющие в своем посадочном отверстии изнашиваются. И при кочках суппорт начинает стучать. То есть я не смогу сейчас показать. Болтается, как он болтается. Ну, то есть вот. Надеюсь, видно. Кто видит, тот молодец. Кто не видит, извиняйте. В общем, выход простой, либо, там, не знаю, поменять суппорт на контрактный, скобу с направляющей, либо поставить их новые, сами направляющие. Цену их я не знаю, но в районе, наверное, 500 рублей за болт. Либо попросить токаря, чтобы он расточил. Но мне первый или второй вариант мне не подходит, поэтому я хочу их, так сказать, отремонтировать. Так, сейчас выключу болт. Так, нужны вот такие мне колпачки резиновые. Снимаем его с пипетки и одеваем на направляющую. Вот так это будет выглядеть. Сейчас помажу смазкой. Не знаю, наверное, шуйся. Ну и покажу, что получилось. Так, ну вот, что получилось. Стук ушел. Я уже успел прокатиться, проверить. Так что всем, кому понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Будут еще видосики. Спасибо.